Короче, нашел я стук в стакане. Почему? Слушай. Вот я его, короче, трясу. Вот эту, короче, крышку масла стакана. И вот она, короче, начинает стучать. А стучать она начинает. Сейчас покажу почему. Из-за, короче, вот этой вот штуковины, которая внутри стакана. Я не знаю, сейчас и тут видно или нет. Короче, вон она. Стоит пружинка. Сфокусировался. Вон она внутри. Там стоит клапан. Вот он. Ну и, короче, если вот эта часть от самой крышки отвалилась, то, короче, крышку надо менять. Она уже не работает. Здесь уплотнение должно стоять резиновое. Короче, и саму эту пружинку с клапаном, ее пальцем как бы, ну, короче, вон, я не знаю, видно, нет, шевелится вот так она. Короче, вот такая вот хренотень получается у меня стук в маслостакане.